Международные военные учения «Балт-Опс-2015» начинаются в Балтийском море. В них примут участие около 40 кораблей и самолетов из 15 стран-членов НАТО, а также партнеров Альянса. В маневрах участвуют военнослужащие Эстонии, Дании, Канады, Латвии, Польши, Литвы, Нидерландов, Норвегии, Франции, Финляндии, Швеции, Германии, Турции, Великобритании и США. Учения организует ВМФ США. Маневры продлятся до 24 июня. Моряки НАТО будут отрабатывать навыки маневрирования, конвоирования военных кораблей, действия ПВО и антитеррористической обороны, навыки поиска и обезвреживания мин, а также проведут артиллерийские стрельбы.